Добрый день, уважаемые подписчики. Сегодня у нас автомобиль Trailblazer 2007 года выпуска, 4.2, полный привод, 295 лошадей. На этом автомобиле мы сегодня заменим передние втулки стабилизатора и стойки переднего стабилизатора. Втулки и стойки мы заказали оригинальные. Сейчас поднимаем автомобиль, снимаем колеса и устанавливаем. Снял я колесо, вот наша стойка стабилизатора и вот наша втулка стабилизатора. В принципе, здесь тоже удобно подлазить, что здесь, что здесь. Сейчас чистим резьбу. Помажем ВД-шечкой. Здесь у нас получается ключик на 15 и гайка, и болт снизу тоже на 15. И откручиваем вот эти два болта. Они тоже на 15. Вообще не подтянут. И этот не подтянут. И что мы видим? С той стороны я стабилизатор открутил, поэтому здесь он у нас лег, шевелится. Сейчас мы берем, снимаем скобу со втулки. Для этого надо будет немножко сюда выдвинуть. Вот так вот. Да, втулка уже набита была, но стабилизатор и болтался здесь. Берем новую втулку. Втулка оригинальная, ЖМовская. Номер ее идет 151-28-365. Вот такая конфигурация втулки. Сейчас протру здесь. Одеваем втулочку и одеваем скобу. Так, ну теперь идем с другой стороны, также одеваем втулку.
Так, ну с той стороны я поставил штуку, наживил ее. Пока мы затягивать не будем, пока не поставим стойки тоже. Мажу болт и ставим эту скобу. Все, ну мы пока не подтягиваем, ставим его примерно посередине с двух сторон. С той стороны есть упор изнутри, поэтому можно задвигать. Теперь берем стойки стабилизатора. Стоечки тоже взяли оригинальные, GM 257 84 241. Вот такая вот стойка. Устанавливаем ее. И наживляем. Также с другой стороны. Солнышко играет, поэтому приходится ловить камеру. Так, ну что, с той стороны я стоечку вот эту подтянул. Также подтягиваем ее с этой стороны. Подтягивается она до упора. Расстояние на стойке вымерено для зажима. Здесь оно в процессе, получается, не подтягивается. Все, мы ее подтянули, теперь мы подтягиваем оба вот этих болта. Ну и затягиваем втулку со второй стороны. Устанавливаем на место колеса. На этом все. Замену втулок и стоек переднего стабилизатора мы закончили. Всего вам доброго.